Слышите скрип? Место протянуто уже кладом. Любое наступление, скрип прекрасно слышен. Доска гуляет. Были взяты саморезы и по классике протянуты клагом. Тем не менее скрип не уходил. Скрип не уходил. Не уходил скрип, он оставался. Накручено было много чего, пропилено лобзиком. Вот эта доска была самая проблемная. Здесь было пропилено лобзиком в надежде, что трение между соседними досками приводило к этому замечательному звуку. Ничего не помогало, все скрипело. Мысль была проста. Раз доска гуляет, значит, ее надо остановить. Пришла в голову взять вот такие вот прекрасные саморезы. Точнее, не саморезы даже, а шурупы. В данном случае мне попались шурупы по бетону. Шурупы по бетону чуть длиннее, чем расстояние от доски до бетона. Далее обычным штангенциркулем я замерял точное расстояние от верха доски до начала бетона. У меня получалось определенное расстояние, вот в данном случае это 89 миллиметров. И я брал саморез, шуруп по бетону. Не обязательно, естественно, именно такой. В нем хорошо то, что он под шестигранник, то, что он толстый, и у него хороший зацеп по резьбе. Есть вероятность, что он не сорвет доску, мягкую древесину. 89 миллиметров отпиливается шуруп. Можно чуть меньше, миллиметра на 2, а даже и на 3. Ничего страшного в этом нет. Разбивка под конус позволяет регулировать это дело. Наша цель, чтобы вкрутить этот саморез, упереться им в бетон и держать нашу доску жестко, без люфта. Так, скрипа нет, доска больше не ходит, она не скрипит и не выносит мозг. Где-то пришлось вкручивать по паре таких саморезов, шурупов, слева и справа от лаги, чтобы сама лага не гуляла гарантированно. И скрип тоже уходил.